Человек живет, работает всю жизнь. Работает. У него есть право на отдых по Конституции. Когда он будет отдыхать? В 65? 55, 57. И где сейчас работать? Хочется работать радостно и весело, а сейчас в таком возрасте уже начинает все, все болеть. И хочется нормально жить и радоваться, не знаю. Буду работать, пока, пока живу. На пенсию ходить реально, но ну, мужчинам 60, женщинам 50, я считаю. Не 55 даже. Хочется на пенсию. Не, ну так шучу, конечно. Но мне кажется, это сильно поздно начнут давать людям пенсии. Не доживут многие, скажу вам честно. Положительно здесь я ничего не вижу абсолютно. Потому что жизнь и так трудна для людей, в принципе. Ну, я не знаю. Но это не выход с положения, однозначно. У нас люди не доживают до значит, этого возраста. Поэтому я отношусь негативно. Оптимальный возраст, как вы думаете, какой должен быть? Ну, как и раньше, женщины 55. Точнее, женщины, я не помню, 50 уходили, да? И мужчины 55. Да нет, это поздно, конечно. Надо в 60 лет уходить на пенсию. Очень сильно помолодели все заболевания, и некоторые люди даже не доживают до этого возраста. Поэтому они всю жизнь работают, а пенсию потом в итоге не получат. Многие не доживают до этого времени. Кому мы платим деньги? Работать нечего и работать, вот что я могу сказать.